ni par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par... Et je voudrais commencer le culte d'aujourd'hui avec le verset de la Bible qui est écrit dans le livre de Hébreux, le chapitre 10. Будем внимательны друг к другу, поощряя к любви и добрым делам. Не будем оставлять собрание своего, как есть у некоторых обычаи, но будем увещевать друг друга, и тем более, чем более усматривайте приближение дня оного. Donc Hébreux 10, 24, 25. Поэтому мне хотелось бы сказать здесь, именно подчеркнуть несколько моментов, которые я для себя вижу в этом послании. Прежде всего, нам очень важно быть внимательными друг к другу в чем? В любви. Et ce qui est plus important, que nous devons être attentifs les uns les autres par rapport à quoi? Par rapport à l'amour. Все, что мы делаем, мы должны делать с любовью. Tout ce que nous faisons, nous devons le faire par amour. Не просто так, но с Pas juste вниманием. comme ça, mais avec attention. Очень важно не оставлять собрания, потому что многие из нас берут привычку иногда не приходить, позволять себе остаться дома. Et il est très important de ne pas laisser notre assemblée parce que d'autres prennent l'habitude de rester à la maison, de ne pas venir. Когда у нас есть возможность, Quand nous avons la possibilité, очень важно быть в Доме Божьем, il est important d'être dans la maison de l'Éternel. потому что таким образом мы почитаем нашего Отца, Parce que de cette façon, nous honorons notre Père мы исполняем Его заповедь, et nous accomplissons ses commandements. и мы можем проявлять свою любовь в служении братьям и сестрам. Et nous pouvons de cette façon révéler notre amour à nos frères et sœurs. Поэтому мы очень рады видеть всех тех, кто сегодня здесь, в реальном времени вместе с нами. Nous sommes très contents de voir ceux qui sont avec nous en présentiel en ce moment. Мы приветствуем всех тех, кто смотрит и будет смотреть нас онлайн. Et nous saluons tous ceux qui nous regardent en ligne et ceux qui regarderont par la suite. Если у тебя нет возможности быть в церкви, но ты сейчас смотришь онлайн, это твое место, там, где ты ищешь Бога. Et si tu n'as pas la possibilité d'être en présentiel, mais que tu regardes en ligne, c'est un endroit pour toi là où tu recherches Dieu. Поэтому я приглашаю тебя сейчас открыть свое сердце для Господа, Voilà pourquoi je t'invite maintenant à ouvrir ton cœur pour le Seigneur. закрыть свои глаза и пригласить Его в это время, чтобы Он наполнил это время своим присутствием. De fermer tes yeux et de l'inviter pour qu'il puisse remplir ce temps par sa présence. Дорогой Отец Небесный, мы благодарим Тебя. Мы приветствуем Тебя на этом месте, в это воскресное утро. Спасибо Тебе за этот прекрасный, морозный, свежий день. Спасибо Тебе за то, что по Твоей милости и благодати мы здесь сегодня в Доме Твоем. Мы можем быть среди наших братьев и сестер, прославлять Тебя вместе, одной церковью, одним сердцем, нашими устами, нашими сердцами, нашими телами, всем, что мы есть сегодня, здесь, на этом месте, поклоняться Тебе, почитать Тебя, прославлять Тебя, принимать Слово, которое Ты приготовил для нас. Господи, мы просим Тебя во имя Иисуса Христа, открой сегодня наше сердце еще больше для Тебя. Позволь нам впустить Тебя во все тайные уголки наших сердец, там, где еще есть место для наших личных амбиций, каких-то сложностей. Мы просим Тебя, помоги нам открыть еще больше и больше свое сердце, чтобы Ты мог войти туда, чтобы Ты мог освящать нас, освобождать нас, исцелять нас, наполнять Твоим Духом. Боже, мы приглашаем Тебя на это место. Мы приглашаем Тебя в это время. И мы просим Тебя, помоги нам не упустить то слово, которое Ты приготовил для каждого из нас. Боже, мы просим Тебя, помоги нам, прославляя Тебя, не улетать куда-то в своих мыслях, не решать свои каждодневные заботы, но насладиться этим временем поклонения, наполниться Духом Твоим и прославить Тебя от всего сердца. Господи, если есть те, кому сейчас трудно, я прошу Тебя, чтобы мы обратились к своей душе, и мы сказали: «Душа моя, славь Господа». Боже, это решение, которое мы принимаем каждый день. Это не просто эмоции или чувства, которые наполняют нас, но это решение, которое мы говорим. И мы говорим сейчас: «Душа наша, славь Господа». Боже, мы просим Тебя, помоги нам одеть эти одежды радости вместо духа уныния и славить Тебя в Доме Твоем с радостью, с почитанием Тебя, прославлять Тебя, восхвалять Тебя, Господи, и принимать Тебя в свою жизнь еще больше и больше
во имя Иисуса Христа. Мы благословляем друг друга. Мы благословляем все поместные церкви. Мы благословляем эту страну и правительство этой страны. И просим Тебя, чтобы в этом городе, в этой стране, в нашей церкви, в наших семьях, в наших сердцах мы познавали Тебя еще больше во имя Иисуса Христа. И мы говорим Тебе: будь благословен наш Господь. Мы благословляем Твое святое имя и прославляем Тебя. И мы молились во имя Отца, Сына и Духа Святого. Аминь. Amen. Приветствую вас, народ Божий. Мы народ Божий, аминь. Даже если мы этого, может быть, не чувствуем в своих сердцах иногда, но я вам скажу, что вы особенные. Бог избрал вас. Бог избрал нас, скажу, всех нас вместе. Dieu nous a choisis ensemble. Мы народ очищенный, Nous sommes le peuple qui a été purifié, освященный, qui a été sanctifié народ святой, par le Saint-Esprit народ священников и царей. et le peuple du royaume. Потому что у нас есть Царь Иисус Христос. Parce que nous avons un roi Jésus-Christ. И не по нашим заслугам, Et c'est pas parce que nous l'avons mérité, но благодаря Иисусу Христу, Его жертве на кресте. et c'est parce que Jésus a accompli sur la croix. Мы народ, у которого Господь есть Бог. Nous Аминь. sommes le peuple pour lequel le И мы Seigneur будем est славить Seigneur. Его на этом месте. Nous allons le glorifier Всем, что мы есть, avec tout ce que nous avions, всем, что мы имеем, avec tout ce que nous avons все, чем Он нас наделил. et tout ce qui nous a Руки, équipés, ноги, les mains, les pieds, наши голоса. avec nos И voix. главное, самое главное, наше сердце. Ce qui est Аминь. plus important, notre Аллилуйя, cœur. мы будем славить Тебя, Господь, на этом месте. И мы благодарим Тебя за то, что мы народ Твой. Аллилуйя. Слава, слава, слава Тебе, Иисус, весь. И эта песня про нас и для Него. Блажен народ, у которого Господь есть Бог. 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 Мы тот народ, аминь. Мы тот народ, у которого Господь есть Бог. Аллилуйя. Мы тот народ, у которого Господь есть Бог. Да, мы тот народ. Мы тот народ, у которого Господь есть Бог. Мы тот народ, у которого Господь есть Бог. Еще раз мы скажем это. Мы тот народ. Мы тот народ, у которого Господь есть Бог. Мы тот народ, у которого Господь есть Бог. Мы тот народ. Мы тот народ, у которого Господь есть Бог. Мы тот народ, у которого Господь есть Бог. Восстань, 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 Господь. Восстань, Господь, и рассеются враги Твои. Все ложные боги исчезнут с лица земли. Восстань, Господь. Восстань, Господь, и рассеются враги Твои. Все ложные боги исчезнут с лица земли. Восстань, Господь. Восстань, Господь, и рассеются враги Твои. Все ложные боги исчезнут с лица земли. Восстань, восстань, восстань. Восстань, Господь, и рассеются враги Твои. Все ложные боги исчезнут с лица земли. Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Аллилуйя. Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Аллилуйя. Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Мы тот народ. Мы тот народ, у которого Господь есть Бог. Спасибо Тебе. Мы тот народ, у которого Господь есть Бог. Мы усыновленные Тобой. Мы тот народ, у которого Господь есть Бог. Мы Твои, Господь. Мы тот народ, у которого Господь
которого Господь есть Бог. Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Блажен, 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 счастлив. Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Аллилуйя. Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Мы тот народ, мы тот народ. Мы тот народ, у которого Господь есть Бог. Мы тот народ, у которого Господь есть Бог. И я, и ты, мы вместе. Мы тот народ, у которого Господь есть Бог. Аллилуйя. Мы тот народ, у которого Господь есть Бог. Аллилуйя. Вдыхай, вдыхай эту Божью атмосферу, вдыхай это счастье. Спасибо тебе, Господь. Проявит Он себя. Дай аминь, проявит Он себя. Бог намного ближе к нам, чем мы это себе представляем. Dieu est plus proche de nous que nous le représentions. Он на расстоянии дыхания. Il est à une distance de ta respiration. Потому что Он живет в тебе. Parce qu'il vit en toi. Если ты Его дитя, то Он живет в тебе. Si tu es son fils, il vit en toi. Часто мы молимся: Бог, где ты? У меня проблемы. Nous demandons, Dieu, tu es où quand nous sommes dans des problèmes? Я не вижу, что ты действуешь в моей жизни. Je ne vois pas que tu agis dans ma vie. Но Он рядом. Mais il est proche. Он всегда рядом. Il est toujours à côté, proche. Давайте сегодня примем решение все вместе, Et prenons la décision ensemble aujourd'hui, как единое целое, comme en unité, искать Его в наших жизнях. de le rechercher dans notre vie. Не оставлять это на потом. Ne le laissez pas pour demain. Сегодня день изменения в нашей жизни. Aujourd'hui, c'est le jour du changement dans notre vie. Сегодня, Aujourd'hui, сегодня, aujourd'hui, сегодня. aujourd'hui, Это твой день от Бога. c'est ton Dieu, jour de la part de Dieu. Это сегодня. C'est aujourd'hui. Боже, мы приходим к Тебе, как единое тело Твое сейчас. Мы приходим к Тебе как церковь и просим: прости нам наши грехи, прости нам то, что мы делаем не по воле Твоей. Если мы тело, то если есть боль или проблема в какой-то части нашего тела, мы это чувствуем все. Мы молим Тебя: исцели, исцели, Господь. Пусть исцеление Твое приходит в тело Твое, Господь, в церковь Твою. Пусть свобода Твоя приходит в жизнь каждого из нас. Пусть каждый палец в Твоем теле, пусть каждая рука, нога, все в Твоем теле пусть будет работать в полноте Твоей. Мы хотим приблизиться к Тебе. Мы хотим любить Тебя. Мы признаем, что в нашем сердце мало любви к Тебе. Мы слишком мало жаждем Тебя. И мы знаем, что никто не приходит к Иисусу, как только если Его привлечет Отец. Папочка, мы молим Тебя, привлеки нас к Иисусу. Пусть Он манит и влечет нас больше всего самого любимого и возжелаемого в наших жизнях.
Пусть наши сердца просто возжаждут Тебя. Искать Тебя. Искать Тебя. У Тебя столько чудесного, неимоверного для каждого из нас. У Тебя такой план для нашей жизни, а мы просто барахтаемся где-то в мелководье. Ты хочешь, чтобы мы плавали по волнам океана духовного, а мы барахтаемся в мелководье, потому что мы не знаем и мы не ищем плана Твоего в нашей жизни. Бог, пусть Твое великое будет открыто для нас. Пусть мы увидим хотя бы краем глаза, как Моисей увидел, как только Ты прошел Твою спину. Пусть мы увидим только краем глаза то великое, которое Ты приготовил для нас. Столько людей в этом мире, они ожидают Тебя и меня, потому что они потеряны. Они не видят выхода. Многие думают о самоубийстве. Семьи распадаются. Дети убегают из семей, потому что у них нет надежды. У них нет Бога. И Бог хочет взять тебя и меня и направить к этим людям, чтобы открыть им, что надежда есть, что есть выход, что есть выход. Бог, возьми нас и используй во славу Твою. Я призываю вас, церковь, Je vous interpelle, Église. если в твоей жизни мало молитвы, Si dans ta vie, il n'y a pas assez de prière, прими сегодня решение prends la décision aujourd'hui молиться Ему, de le prier, молиться Ему больше, de plus le prier, искать Его больше. le rechercher plus. И как мы пели в этой песне, если ты будешь искать, Comme nous l'avons chanté, si tu vas le chercher, Он проявит себя. il va se révéler à toi. Давайте примем решение не прожить ни один день из нашей жизни без того, чтобы открыть Его Слово. Et prenons la décision que de ne pas vivre un seul jour de notre vie sans ouvrir la parole de Dieu. Он так чудесно порой говорит через Его Слово, что мы просто удивляемся. Et il parle de façon miraculeuse, fantastiquement dans sa parole, que nous sommes parfois étonnés. Давайте сегодня примем решение, чтобы Бог был в середине нашей жизни. Prenez la décision que Dieu soit au centre de notre vie. И будем молиться, Et nous allons prier, кроме всех наших нужд, à part tous nos besoins, за то, чтобы Бог давал нам на нашем пути людей, с которыми мы могли бы делиться Богом. et que Dieu puisse nous donner sur notre chemin les gens avec lesquels nous pouvons partager l'évangile. И, пожалуйста, сделай нас чуткими, Et fais-moi de façon compréhensible, чтобы мы видели нужды людей, à que nous soyons sensibles à voir les besoins des gens, чтобы мы были готовы помочь человеку в беде. et que nous soyons prêts à aider une personne qui est dans le besoin. И всегда быть готовым помолиться за человека. Et être toujours prêt à prier pour une personne. Это простая молитва может быть. Боже, благослови его. Peut-être une simple prière, Seigneur, bénis-le. Но мы не знаем, насколько мощно ты можешь через эту молитву что-то менять в жизни человека. Et nous ne savons jamais comment tu peux agir et changer la vie d'une personne par rapport à cette prière. Помоги нам не упускать ни одной возможности. Aide-nous, Seigneur, à ne pas manquer ce genre Может, d'opportunité. от этой маленькой молитвы зависит жизнь человека, его вечность. Parce que de cette petite prière va dépendre l'éternité, la vie d'une personne. Помоги нам быть ответственными. Aide-nous à être responsables. И мы благодарны Тебе Et nous te remercions. за то, что Ты творил в нашей жизни до сих пор. Et ce que tu as accompli dans notre vie jusqu'à présent. И отныне и впредь. Et maintenant et par la suite. Отныне и впредь. Et maintenant et par la suite. Пусть наши жизни меняются. Que nos vies changent. Из силы в силу. De puissance en puissance. Из славы в славу. De gloire en gloire. Потому что Ты в этом Tu заинтересован. es intéressé en cela. Потому что это в Твоем сердце. Parce que cela est dans ton cœur. Боже, вложи в наши сердца Seigneur, mets dans nos cœurs Твои мысли, tes pensées, Твои планы, tes plans, Твои чувства. tes sentiments. Когда мы видим человека, Et quand nous voyons une personne, чтобы мы не видели, что он грязный, et que nous ne voyons pas que la personne est sale, или что он, не знаю,
в татуировках весь. et qu'il est rempli de tatous. Чтобы мы видели его глазами Бога. Et que nous le voyons par les Для yeux. Бога каждый человек, каким бы он ни был, Peu importe comment se comporte. драгоценность, Et cette personne дороже est всякого valable алмаза. parce qu'il est pour lui. Господь, используй нас, мы молим Тебя. Спасибо Тебе. Seigneur, utilise-nous. Спасибо Тебе за то, что Ты начал уже сегодня делать в нашей жизни. Merci ce que tu Что as Ты commencé à уже faire меняешь aujourd'hui. наше Que мышление. tu changes За то, notre что Ты intelligence. уже начинаешь действовать. Мы принимаем решение, Господь, Nous prenons la не décision упускать возможности спасти человека. de ne pas perdre Если мы видим, что l'opportunité человек de sauver тонет une в реке, personne. Si tu vois мы quelqu'un не dans le péché, отвернемся, не уйдем, nous мы n'allons pas nous попытаемся ему retourner. помочь. Nous allons aider cette personne. То тем более, À plus forte raison. если мы видим человека, который погибает в грехах, Et si nous voyons une personne qui est en train de mourir dans le péché, мы просто не имеем права nous n'avons pas le droit пройти мимо, de passer à côté, закрыть глаза. de fermer les yeux. Господь, спасибо. Merci Seigneur. Мы так нуждаемся в Тебе. Nous avons besoin de toi. Ты дороже всего. Oui, plus de tout. Ты драгоценнее всего. Tu es plus valeureux que tout. Alléluia Seigneur Dieu. Спасибо тебе, что ты здесь с нами. Nous te remercions parce que tu es ici avec nous. Благодарим за твое присутствие. Nous te remercions pour ta présence. Да, Господь. Oui Seigneur. Не силой, Pas par la не force, воинством, pas par la guerre, но духом моим, говорит Господь. mais par mon esprit, parle le Seigneur. И Дух Божий здесь. Et l'Esprit de Dieu est parmi nous. Дух Божий здесь. L'Esprit de Dieu est ici. Дух Божий здесь. L'Esprit de Dieu est ici. Дух Божий здесь. L'Esprit de Dieu est ici. Дух Божий здесь. L'Esprit de Dieu est ici Для того, чтобы коснуться тебя. pour te toucher. Да, Oui, да, oui, да. oui. Иисус проходил среди толпы, Jésus passait au travers de beaucoup de personnes, de multitudes. но одна женщина, которая страдала кровотечением, могла прикоснуться верою. Une femme qui souffrait de la perte de sang a pu le toucher avec foi. Вопрос не в многолюдстве. La question n'est pas dans la multitude de personnes. Вопрос в твоей вере, которой ты касаешься Иисуса Христа. La question est sur ta foi avec laquelle tu touches Jésus-Christ. Он здесь, Il est ici, он здесь, il est ici, он здесь, il est ici, он здесь. il est ici. Просто пусть твои глаза веры увидят его. Et que tes yeux de foi puissent le voir. Пусть твои глаза веры поднимутся из твоих нужд или проблем и посмотрят на него. Que tes yeux de foi puissent s'élever de tes problèmes à regarder à Jésus. Подними и обрати свой взор к нему. Élève et regarde vers lui. Прикоснись к нему верою. Touche Jésus par ta foi. Иисус удивился, он сказал, кто-то ко мне прикоснулся. Jésus était étonné, il a dit, qui m'a touché? Есть кто-то, который прикоснулся ко мне. Il y a quelqu'un qui m'a touché. Моя молитва сейчас, Ma prière aujourd'hui, чтобы мы прикоснулись к c'est нему. que nous touchons Jésus. Чтобы кто-то прикоснулся к Que нему. quelqu'un ici touche Jésus. Моя молитва, Ma prière, брат мой, Mon frère, сестра моя, ma soeur, прикоснись к нему. touche Jésus. Прикоснись к нему. Touche Jésus. Кто-то должен прикоснуться к нему. Quelqu'un doit le toucher. Он здесь. Il est ici. Он Il здесь. est ici. Аллилуйя. Alléluia. О, Господь Иисус. Ô Seigneur Jésus-Christ. Иисус сказал, я чувствую, Jésus a dit, je sens и я знаю, et je sais, что кто-то прикоснулся. il y a quelqu'un qui m'a touché. Потому что сила, Parce qu'une puissance, сила une puissance, изошла от меня. la puissance est sortie de moi. Другими словами, En d'autres mots, когда ты и я, мы прикасаемся к Иисусу Христу верой, quand toi et moi nous touchons Jésus par la Его foi, сила высвобождается, чтобы служить нам. sa puissance est libérée pour nous servir.
Его сила высвобождается для твоего исцеления. Sa puissance est libérée pour ta guérison. Его сила высвобождается Sa puissance est libérée для разрушения pour la того, destruction что тебя удерживает. de ce qui te retient. Невозможно прикоснуться к Иисусу Христу и остаться тем же самым. Il n'est pas possible de toucher Jésus-Christ et demeurer comme tu étais avant. Он здесь для этого. Il est ici pour cela. Он Бог, Il est Dieu и мы хотим перемены. et nous voulons des changements. Он Бог, Il est Dieu Он здесь, Il est ici. и мы жаждем перемены. et nous voulons des Тогда changements. прикасаемся к Нему. Dans ce moment, touchons-le. Аллилуйя. Alléluia. Яхве, Яхве, Рафа. Аллилуйя, Господь Иисус. Элохим, Шаддай, Чире. Пожалуйста, сосредоточься на Иисусе. S'il te plaît, sois concentré à Jésus-Christ. Много времени мы потеряемся. Возьми мысли, сосредоточься на Иисусе Prends tes сейчас. pensées, ne regarde pas le temps, concentre-toi vers Jésus. Alléluia. Oh, Alléluia. Seigneur Jésus. Oui, Seigneur Jésus. se manifestera. Rafa, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai se manifestera. Oh, Yahweh. Alléluia. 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 Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Дорогие братья и сестры, Bien-aimés bras, мы собираемся вместе. nous sommes ensemble Мы réunis. можем прийти. Nous pouvons venir. Вопрос не в многолюдстве. La question n'est pas sur la Вопрос в multitude. вере каждого человека. La question se pose sur la foi de История tout un этой chacun. женщины, L'histoire de cette femme которая страдала кровотечением. qui souffrait de Мы la perte de знаем sang, об этом. nous connaissons. Мы слышали об этом. avons entendu. Мы читали эту историю. Nous l'avons lu, cette Вопрос histoire. было. La question Эту était, историю показывает cette не просто histoire nous фактор montre исцеления. pas juste le Эта facteur de la история guérison. учит, Cette что histoire когда вас enseigne, много, quand vous êtes имей nombreux, личную веру, чтобы прикоснуться к tu Христу. dois avoir une foi personnelle pour toucher à Jésus. Вопрос в том, что нас много, поэтому нет. Нас много, и там много было. La question n'est pas parce que nous sommes beaucoup. Oui, il y avait beaucoup de personnes. Вопрос La question, в твоей
est вере. dans ta foi. Иисус подчеркнул веру этой Jésus a женщины. souligné la foi de cette femme. Ученики смотрели на многолюдство, Les disciples ont regardé à la multitude. что много людей, и Il y так avait beaucoup de касаются. personnes qui le Он сказал, touchaient. нет, Il a dit non. нет, Non. они здесь, Ils sont они ici. как бы касаются, Comme s'ils но me они touchent. верой не касаются. Mais ils ne touchent Но pas мне avec la нужны foi. те люди, J'ai которые besoin верой своей de ces будут gens касаться qui меня. vont me Yes. toucher avec leur foi. Amen, amen. Амен. Amen. Люди, Les gens которые своей верой avec leur foi будут касаться, qui vont me toucher своей верой. avec leur foi. Возможно, это трудно. Peut-être c'est difficile. Возможно, тебе нужно будет волочиться по полу. Peut-être tu as besoin de passer par terre. Написано, что эта женщина, Il est écrit cette она femme, страдала кровотечением, сколько лет, но Elle она souffrait. каким-то образом, так как она не могла прикоснуться к голове, она сказала, где прикоснусь, там это мне и нужно. et cette femme qui a souffert pendant longtemps de la perte de sang, comme elle ne peut pas toucher à la tête, elle a dit là où je vais la toucher, c'est là où j'ai besoin de ma Она не guérison. могла протянуться себе коснуться голове или руку, но она на полу, она приползла. Elle était par terre, elle n'a pas pu То, что toucher было la tête. доступно, Ce qui était прикоснуться, possible, к c'est чему ce qu'elle a прикоснулась. touché. Амин. Amen. То, что было доступно, Tout ce qui était possible pour elle, то, что было доступно, tout ce qui était possible, здесь Бог был доступен. ici Dieu, Возможно, через свидетельство брата, как он говорил. peut-être au travers du Возможно, témoin через du frère, поклонение, возможно, через peut-être sur слово. l'adoration, Когда доступен то, peut-être что есть для тебя, au travers de la возьми за тем, что тебе доступно. prends ce qui t'est possible de prendre. Возьми за тем, Prends. что тебе доступно. Не Prends ce жди, qui est accessible, что я n'attends когда pas. вижу его лицо, Et quand тогда je я verrai исцелюсь. sa Да нет. foi, quand je verrai sa face, je serai guéri. Она Non, пошла сзади, она даже лицо не увидела. elle est venue par derrière, elle n'a même pas vu la face de Jésus-Christ. Она даже лицо не увидела, сзади подошла. Elle n'a même pas vu la face, elle est venue par le derrière. Она знала. Mais elle savait. Это Ça. шлейф. Я чувствую, это его одежда. Je sens ça, c'est son habit. Я вижу, это его одежда. Je vois, c'est son Ты habit. здесь, ты чувствуешь, это его помазание. Я Tu es чувствую, как ici, его tu vois, обучен tu так. sens Я une чувствую, он onction. здесь. Я Je чувствую. sens qu'il est Это ici. мое время. C'est mon temps. Прикоснись. Touche, Возьми, войди. prends, rentre. Когда ты чувствуешь этот шлейф, Quand tu sens cela, возможно, ты дома, ты молишься. peut-être à la Ты maison чувствуешь, tu что вот pries. оно, вот. Tu sens que Это voilà, твое voilà, время voilà. прикоснуться. Touche. Присутствие Бога не означает, что мы к Нему прикасаемся. Нет. La présence de Dieu ne veut pas dire que nous le touchons. Это просто Его присутствие. C'est juste sa présence. Амин. Amen. Присутствие Бога не означает, что мы к Нему прикасаемся. La présence de Dieu ne veut pas dire que nous le Его touchons. присутствие – это ту атмосферу, которую Он предоставляет нам, чтобы мы, ощутив это, включили свою веру. La présence de Dieu, c'est l'atmosphère qu'il nous donne pour que nous puissions sentir qu'il est là, pour que nous mettons notre foi en action. Amen. Amen. Иисус был там. Jésus était là-bas. Присутствие Бога было. La présence de Dieu était là-bas. Но женщина одна из толпы Mais seulement прикоснулась. une femme parmi toute la multitude a pu le toucher. Возможность была всем предоставлена. Peut-être toutes les possibilités étaient données. Но тот, кто прикасался, Mais celui qui touchait, тот и получал. et celui-là recevait. И как прообразу, Comme à человек, l'image, который около бассейна. comme la personne qui était à côté de la Кто piscine. первый попадал туда, Le premier qui était jeté dans l'eau, тот и получал исцеление. c'est celui qui Но вода recevait всегда была там. la guérison. Mais il y avait toujours des gens là-bas. Но когда ангел приходил, Mais quand l'ange это был venait, момент присутствия. c'était le moment de la Это был présence. момент присутствия. C'était le moment И de la кто présence. касался, кто верил, что он туда попадал. Et celui qui croyait et celui qui tombait, qui se jetait dans la piscine. Вот тогда вера нужно было, это было дела, это был закон. Mais là, c'était pas la foi, mais il fallait les œuvres. C'était la Потому что loi. нужно было что-то делать. Il fallait faire quelque chose. Это был закон своего рода. C'était la loi. Но здесь en это eux. благодать. Mais ici, c'est la Тебе не grâce. нужно ничего делать. Tu n'as pas besoin de Тебе faire quoi не que ce нужно soit. платить за это. Tu n'as pas Тебе besoin не de нужно payer. ничего. Tu Тебе n'as не besoin de нужно rien. чтобы поднять тебя. Tu n'as pas Тебе besoin de не quelqu'un pour te нужно. soulever. Тебе нужно верить Tu n'as juste besoin que de croire и получить. et de recevoir. Тебе просто нужно верить. Tu as juste besoin de croire et de recevoir. Верить и Croire получить. et recevoir. Аллилуйя. Аллилуйя. Поэтому с вами иногда видим, Voilà, что parfois в nous voyons собрании, que à помазанное l'église, собрание, un некоторые люди culte, приходят, ouais. кто-то измененный. Ты видишь, что он не знает, даже не знает, как тебе засвидетельствовать. Он настолько все переживает Бога. Tu vois des gens qui Человек sortent. приходит, Tu vois, il y a d'autres qui sortent qui sont vraiment changés. Ils ne savent même pas comment témoigner. Mais il y a d'autres qui sortent du culte. он говорит, я что-то не понял,
понял, что как-то собрали, как-то длинное свое, что ничего не чувствовал. Il dit, je n'ai rien compris, le culte a été long. Ты был на собрании? Tu lui dis, est-ce que tu étais А vraiment ты au говоришь, culte? да, ты понимаешь, что да, ты был на собрании. Ah, tu comprends que tu étais au culte, Но ты свою веру не включал. mais tu n'as pas mis en action ta foi. Дорогие, Bien-aimé, дорогие, хождение с Богом la marche avec Dieu, это всегда вера, c'est всегда вера, toujours par la всегда, foi. всегда вера. C'est toujours par la foi. Поэтому именно ею мы угождаем Богу. Et c'est par la foi que nous lui sommes agréables. Через веру. Tout c'est au travers de la foi. Даже все, что не по вере, будет грехом. Même Всё ceux, по вере. même ceux qui n'est pas par la foi, ça va être un péché. Tout Итак, c'est par la foi. когда Бог есть, Et quand Dieu est là, когда ты ощущаешь шлейф, quand tu sens, чувствуешь почерк Его, tu sens sa marque. иногда каждый из нас знает почерк Бога по-своему. Parfois, chacun d'entre nous connaît la marque de Dieu par rapport à son expérience personnelle. Ты знаешь, Tu sais, что вот, то есть другой человек ничего не замечает, но ты знаешь, что сейчас это Бог. une autre personne peut-être ne remarque pas, mais toi tu sens. Отношения с ним, ты знаешь его почерк для тебя. Et par rapport à ta relation avec lui, tu connais sa marque personnelle, comment il agit. Вот мое время Tu пришло. dis, voici mon temps arrivé. Ты ныряешь, Et tu rentres, и ты касаешься, et tu le touches, ты получаешь свое. et tu reçois. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Воздайте Богу большую славу. Acclame pour le Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Gloire à Dieu. Спасибо тебе, Господь. Merci Seigneur. Спасибо, Иисус. Acclamons pour le Seigneur. Alléluia. Спасибо, пусть Бог вас благословит. Пожалуйста, Un grand присаживайтесь. merci, que le Seigneur vous bénisse. Asseyez-vous s'il vous plaît. Мы будем продолжать нашего Бога. Пожалуйста, брат Александр и с нашими прекрасными сестрами вы можете выйти, пожалуйста. Nous allons continuer à adorer notre Seigneur. Le frère Alexandre et nos sœurs vont venir. On va continuer à adorer le Seigneur. Великие и чудные дела Твои, Господи Боже Вседержитель. Праведные истины пути Твои, Царь святый. Кто не убоится, не прославит Тебя, ибо Ты един свят. Все народы поклонятся пред Тобой, ибо Ты един свят. Свят, свят, Ты един свят. Свят, свят, Ты един свят. Великие и чудные дела Твои, Господи Боже Вседержитель. Праведные истины пути Твои, Царь святый. Кто не убоится, не прославит Тебя, ибо Ты един свят. Все народы поклонятся пред Тобой, ибо Ты един свят, свят, Ты един свят, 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 Ты един
един свят. Псалом 116. Хвалите Господа все народы, прославляйте Его все племена. Ибо велика милость Его к нам, и истина Господня вовек. Аллилуйя. Хвалите Господа с небес, хвалите Бога. Хвалите Господа с небес, хвалите Бога. Хвалите море и река, хвалите горы и поля, хвалите ветер и туман, хвалите струны и орган, хвалите море и река, хвалите горы и поля, хвалите ветер и туман, хвалите Бога. Хвалите Господа с небес, хвалите Бога. Хвалите Господа с небес, хвалите Бога. Хвалите воины Его, хвалите воинство Его, хвалите небо и земля, хвалите солнце и луна, хвалите ангелы Его, хвалите воинство Его, хвалите небо и земля, хвалите Бога. Хвалите Господа с небес, хвалите Бога. Хвалите Господа с небес, хвалите Бога. Хвалите суша и вода, хвалите бездна, высота, хвалите птицы и облака, хвалите люди и племена, хвалите суша и вода, хвалите бездна, высота, хвалите птицы и облака, хвалите Бога. Хвалите Его, хвалите, славу Царю несите, имя Его прославьте, Господа воспевайте. Хвалите Его, хвалите, славу Царю несите, имя Его прославьте, Господа воспевайте. Слава Богу. Gloire à Dieu. Большое спасибо за прекрасное пение. Et un grand merci pour ces chants merveilleux. Бог благ, и Он с нами. Dieu est bon, il est avec nous. Аминь. Amen. Просто, знаете, там, где Бог, это место, где Бог, это место возможностей. Là où il y a Dieu, là où se trouve Dieu, c'est là où il y a des possibilités, des opportunités. Amen. Amen. Вот то место, где есть Бог, это место, где сосредоточены все возможности, которые Là только où есть. se trouve Dieu, là où il y a toutes les opportunités possibles. Amen. Amen. И давайте откроем с вами Евреям, Nous allons ouvrir avec vous le livre des Hébreux, 4 главу. le chapitre 4. Евреи 4, Le chapitre 4 Hébreux, с 14 стиха. je lis à partir du verset 14. Итак, имея первосвященника великого, прошедшего небеса, Иисуса, Сына Божия, будем твердо держаться исповедания нашего. Ainsi, puisque nous avons un grand souverain sacrificateur qui a traversé les cieux, Jésus, le Fils de Dieu, demeurant ferme dans la foi que nous professons. Ибо мы имеем не такого первосвященника, который не может сострадать нам в немощах наших, но который, подобно нам, искушен во всем, кроме греха. Car nous n'avons pas un souverain sacrificateur
qui ne puisse se compatir à nos faiblesses. Au contraire, il a été tenté comme nous en toutes choses sans commettre de péché. Поэтому да приступаем с дерзновением к престолу благодати, чтобы получить милость и обрести благодать для благовременной помощи. Approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce, afin d'obtenir miséricorde et de trouver grâce pour être secouru dans nos besoins. Амен. Amen. Амен. Amen. Итак, Библия говорит, Et la Bible déclare, что у тебя есть первосвященник великий. et tu as un grand souverain sacrificateur, Иисус Христос. Jésus-Christ. И Библия говорит нам здесь, La Bible nous déclare ici что Он прошел небеса. qu'il a traversé les cieux. Этот стих, если взять смысл его, Et si on prend l'idée, la signification de ce passage, смысл здесь, l'idée что ici, из-за того, что Иисус является твоим первосвященником, то тебе нужно держаться твердо. et du fait que Jésus est ton souverain sacrificateur, tu dois avec assurance le tenir. И 15 стих написано, что мы имеем не такого, который не может сострадать нам в немощах наших. Et le verset 15, il est écrit, nous n'avons pas un souverain sacrificateur qui ne puisse compatir à nos faiblesses, Но который подобно нам искушен во всем, кроме греха. au contraire, il a été tenté comme nous en toutes choses sans commettre de péché. Более точный перевод скажет здесь, что который подобно нам испытаем был во всем, но не согрешил. Et une bonne traduction dirait que comme nous qui a été tenté par tout, mais il n'a pas commis de péché. Амен. Amen. Амен. Amen. Поэтому, Voilà pourquoi, то есть вот, фактически здесь ici de façon Цель générale, Бога l'objectif de Dieu, это открыть тебя, c'est de te открыть révéler тебе безграничные возможности, которые Бог дает. des possibilités illimitées que Dieu t'offre. Но для этого Mais pour cela, Он пытается прежде всего il essaie avant tout убедить тебя, de te convaincre раскрыв тебе Иисуса. en te révélant Jésus-Christ. Потому что там написано «поэтому». Voilà pourquoi il est écrit pour То есть, cela. поэтому, что это значит «поэтому»? Qu'est-ce que ça veut То dire есть, pour cela? исходя из всего, что сейчас ты услышал или услышала, C'est-à-dire de ce qui précède de ce que tu as entendu, вот, как вывод, comme une conclusion, вот, все, что выше сказано, tout ce qui a été dit позволит тебе au-dessus войти в стих 15. te permet de rentrer dans le verset 15. Библия говорит нам, La Bible nous déclare что у нас есть такой первосвященник Иисус, который может сострадать нам во всем. et nous avons un souverain sacrificateur qui puisse compatir en tout dans nos faiblesses. Этот стих уже говорит мне Et ce verset me dit déjà о том, что я иногда буду проходить трудные времена. et que je vais passer souvent des moments difficiles. Иногда буду проходить. Parfois. Амин. Amen. Этот стих Ce verset тебе уже говорит, te dit déjà что у тебя есть такой, который сам прошел все испытания, которые ты можешь проходить. tu as quelqu'un, un sacrificateur qui est déjà passé par les tentations que toi tu vas suivre. Dans ta vie. Нету такого искушения или испытания, которое Иисус бы не прошел. Il n'y a pas une tentation par laquelle Jésus n'est pas passé. Так или иначе, корень греха или испытания будет то же самое, только оно вида изменяется, но корень будет то же самое. Qu'on le veuille ou pas, la racine de la tentation, c'est toujours le même, c'est seulement la forme qui va changer. Иисус, Jésus, Он прошел это. il est passé И par Он cela. прошел не как Бог, Il n'est pas passé par cela Он comme прошел Dieu. как человек. Il est passé par ces tentations comme une personne. То есть, когда Он взалкал, Он не как Бог, потому что Бог не взалкает. Et quand il avait faim, il a eu faim pas comme Dieu parce que Dieu n'a jamais faim. Поэтому Иисус как человек Voilà pourquoi Jésus, прошел comme humain, il est passé все, что ты можешь проходить. tout ce que toi tu peux passer au travers. Но мы знаем с тобой, Nous savons, tu что et moi. мы с тобой уже многое проходим. Parfois, toi et moi, on passe Разные beaucoup de choses, ситуации, différentes о situations, которых никто даже не может предполагать. et que personne ne peut И même наши imaginer. ситуации, они отличаются друг от друга. Et nos situations sont différentes les uns Потому des что autres. мы разные люди. Parce que nous sommes des Но personnes мы имеем différentes. что-то общее. Mais nous avons quelque Мы имеем chose что-то ensemble. общее. Nous avons quelque Общее chose de это то, что commun. у нас с тобой тот же самый
первосвященник. Du fait que nous avons le même souverain sacrificateur, Иисус Христос. Jésus-Christ, Который прошел небеса. qui est passé au travers du ciel, Который был испытан во всем. qui était tenté en tout. Он был искушен во всем. Il était tenté en tout. Но он нигде никак не поддался искушению. Et nulle part, il n'a commis de péché ou il est tombé dans la tentation. Вот то, что важно. Voilà ce qui est Этим important. самым De même façon, автор послания к евреям, l'auteur du livre des Hébreux, он показывает тебе. il te montre, Потому что раньше parce qu'avant, мы с тобой знаем, что Христос в нас, это и есть наше упование. toi et moi, nous savons que Jésus-Christ en nous, c'est notre espérance. Аминь. Amen. Значит, Христос в вас живет. Et Jésus-Christ vit Он во en мне vous. живет. Il vit en И moi. тот Христос, который в тебе живет, Et ce Jésus-Christ qui который vit во en мне toi, живет, qui vit en moi, он был искушен во всем. il a été tenté en tout. Другими словами, когда d'autres приходит испытание, искушение или какая-то трудная ситуация, Quand la tentation ou bien des situations difficiles тот же arrivent, самый Иисус, который уже проходил подобные ситуации, le même Jésus-Christ qui est déjà passé au Donc, travers on de se ces dit, deux on тебе tentations, подсказывает. et par le Saint-Esprit, il va te он révéler, дает тебе силу il va te donner la puissance пройти de passer и побеждать. et d'avoir la victoire. Победа над грехом достигается путем следования за Богом. Et la victoire sur le péché, on l'obtient en suivant Dieu. Прилепись к Богу, и ты забудешь о грехе. Et tu dois être collé à Dieu et tu vas Не oublier бойся le péché. греха. N'aie pas peur Не du бойся péché. греха. N'aie pas peur du Прилепись péché. к Богу. Tu dois être collé Наша à ошибка в Dieu. чем? Notre Мы пытаемся erreur, nous именно essayons, сражаться, то есть нет, послушай, прилепись к Богу. nous essayons de combattre le Прилепись к péché. Богу. Tu dois И être ты не collé à Dieu. заметишь. Et tu ne vas Если même мы pas с вами будем remarquer. искренними, Et si nous allons être véridiques, некоторые нам скажут, chacun d'entre что nous dira, какой-то грех, я даже не заметил, когда он ушел. il y a un péché que je n'ai même pas compris То есть depuis quand il я est его parti de ma vie. совершал, Et je потом, le когда faisais, умеет, я уже потом заметил, стоп, я уже давно как-то... Après, je remarque que ça fait longtemps que je n'accomplis pas ce péché. Прилепись к Богу. Sois soudé ou bien collé à Dieu. Потому что если ты будешь фокусироваться на грех, Parce que si tu vas te focaliser sur le этим péché, ты даешь силу греха. de cette греху. façon, tu lui donnes la puissance. Но если ты будешь фокусироваться на Бога, Et si tu seras focusé ты à Dieu идешь за Богом. et tu marches après Dieu, Да, возможно, ты еще спотыкаешься. oui, peut-être certainement tu tombes à certains Возможно, ты moments. еще падаешь в этом грехе. Voilà, peut-être tu Но tombes dans ты ce не péché, бросаешь. mais tu ne Ты laisses pas. идешь за Богом. Tu marches après Потому Dieu что Он со временем, он тебя манит. et avec le temps, il va t'attirer. Поэтому ты мог быть ближе к греху, как ты хочешь. Нет раз, ты даже мог быть прилеплен к Tu греху. peux être proche du péché, même collé au péché, peu Но importe. сила притяжения Христа намного больше, чем силы, которые удерживаются в грехе. Et la puissance d'attirance de Jésus-Christ est beaucoup plus puissante que la puissance Повторяю, qui te colle au сила péché. притяжения, сила, которая Иисус тебя притягивает, La puissance par laquelle Jésus-Christ t'attire намного больше, est beaucoup чем plus сила греха, которая у тебя удерживает. que la puissance du péché qui te retient. Вы знаете, сами одежду, попробуй, возьми свою новую рубашку, Tu connais même les habits. Prends une nouvelle chemise, привяжи хорошим узлом к дверю и возьми, тяни за рукав. et essaie un peu de l'accrocher à ta porte et essaie de tirer par les manches. Если ты сильный, Et si tu es через fort время, avec le temps, если дверь тоже сильная дверь, et si la porte а est грех, également он сильный, forte, грех, он et le стоит péché твердо, est également fort, ты оторвешь рукав от рубашки. tu vas déchirer ta manche de la Потому что chemise. сила, которую ты прилагаешь, чтобы тянуть, Parce que la puissance que tu mets en action pour tirer намного больше, чем сила, которая удерживает. est beaucoup plus forte que la puissance qui retient. Поэтому нам с вами Voilà в pourquoi вопросе vous, о грехе la не question- la бойся question du péché греха. n'est pas peur du Посмотри péché. на Regarde Jésus. Не бойся греха. Не по пeur du Посмотри péché. на Иисуса. Regarde à Jésus-Christ. Иногда мы настолько много размышляем о Parfois, грехе. nous Думаем, pensons как tellement его au обойти. péché. Вот этот грех как? Comment passer ce péché, comment ne pas pécher? Любой грех, любой N'importe грех. quel péché. Ответ один. C'est une seule Следование réponse. за Христом. Tu dois marcher après Jésus-Christ. Из-за того, что мы с тобой диверсифицируем, мы как бы раскладываем грехи по это сильнее, это слабее, это все, это так. Поэтому это мы себе сами создаем проблемы. Et du fait que toi et moi nous diversifions les péchés en disant celui-là il est faible, il est fort, nous-mêmes nous nous créons des problèmes. Имя Иисуса Le nom de Jésus-Christ сильнее всякого греха. est puissant que tout péché.
Имя Иисуса, Le nom de Jésus-Christ, она мощнее всего. elle est beaucoup plus puissante que toute chose. Обратись к Иисусу. Знаете эту песню? Tu connais la chanson? Retourne И vers Jésus-Christ. утихнет боль твоя. Et lui, il va apaiser ton mal, Вы не знаете tes эту песню? souffrances. Вы современные христиане, Vous простите. êtes des chrétiens modernes, vous ne connaissez pas ces chansons-là. Обратись к Иисусу, Retourne-toi vers Jésus-Christ и руки поднимутся вверх. et tes mains seraient élevées plus haut. Обратись к Иисусу, Retourne-toi vers и Jésus-Christ утихнет боль твоя. et tes mal. Обратись к Иисусу, Retourne vers и Jésus-Christ. воспоют, или воспоет душа, или уста, ну, по-разному. Воспоет душа. Et ton âme va chanter. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Аллилуйя. Мой Господь. Аллилуйя. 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 Мой Господь. Кровь Иисуса Le sang de Jésus-Christ сильнее греха est plus твоего. puissant que ton péché. В ранах Иисуса Dans ses mercenaires, исцеление твое. il y a ta guérison. Любовь Иисуса L'amour de Jésus-Christ сильнее, чем смерть и est plus страх. puissante que la mort В et la crainte. имени Иисуса Dans le nom de Jésus-Christ, свобода ждет тебя. il y a la liberté qui t'attend. Аллилуйя. Аллилуйя. Alléluia. Вот то, что нужно нам. Voilà ce que nous avons besoin. Обратись к De nous Иисусу. retourner vers Jésus-Christ. Обратись к De nous Иисусу. retourner vers Церковь, Jésus-Christ. моя L'église, молитва о ma вас. prière par rapport à Моя vous. молитва о себе самом. Ma prière par Это rapport à нам moi-même. вернуться к Иисусу C'est Христу. nous retourner Нам à вернуться к Jésus-Christ. Иисусу. De retourner à Иисус Jésus-Christ. никогда не обращал внимания на грех. Jésus ne fait jamais, prête pas attention Он не au обращал péché. внимания. Он говорит, вот князь мира, он идет, он во мне ничего не находит. Et voici que celui qui a le contrôle du monde, il vient, il n'a rien trouvé en moi. Настолько мы христиане. Nous sommes des Мы chrétiens. классифицировали грех, что мы начали говорить, что для этого греха надо 8 дней поститься, для этого греха надо 7 дней, для этого греха надо 5 дней, для этого греха надо 2,5 или там месяц. Nous avons diversifié des péchés en disant pour ce péché, on a besoin de tant de jours pour être libéré. Послушай, Écoutez-moi. для любого греха Pour n'importe тебе quel нужен péché, Иисус Христос. tu as besoin de Jésus-Christ. Приближение. Sois proche. Именно Он выводит. C'est lui qui fait sortir. Поэтому автор послания к евреям показывает Христа. Voilà pourquoi l'auteur Он de говорит, l'Écriture, il что montre Он Christ. был искушаем во всем. Il dit qu'il a été Он tenté en прошел tout. трудности. Il est passé Он par les прошел difficultés. испытания. Il est passé И мы par с les вами tentations. читаем. Et vous et moi, nous lisons. И мы читаем в Библии написано, что если бы описали все, что делал Иисус, все, что Он делал, то не хватало бы всего. Этим самым, что Он прошел все грехи, которые ты мог бы иметь. Et la Bible dit que si on pouvait écrire tout ce que Jésus a passé, il ne devait pas avoir assez de place. Par cela veut dire qu'il est passé partout, il a été tenté partout. И тот Иисус Et ce Jésus-Christ живет внутри тебя, внутри vit à меня. l'intérieur de toi et à Тот l'intérieur de Иисус moi. Христос Ce Jésus-Christ живет внутри тебя, внутри меня. vit à Теперь l'intérieur de скажи toi et à мне, l'intérieur de moi. Et dis-moi, неужели у греха есть больше силы, чем у Иисуса, который dis-moi, живет в тебе? est-ce que le péché a plus de puissance que Jésus-Christ qui vit en toi? Нет. Non. Уныние не имеет места в твоей жизни. Le fait que tu ne te sens pas bien n'a pas Депрессия la не имеет dépression. места. Потому что Иисус, Он был искушаем в этом тоже. Parce que Jésus a été tenté par cela. Когда же également. депрессия попыталась искусить Иисуса Et Христа? quand est-ce que la dépression a essayé de tenter Один из Jésus? примеров, Un des когда exemples. пришли к нему, сказали, что твой двоюродный брат Иоанн, он обезглавлен. Et quand on est venu lui dire que ton demi-frère Jean a été décapité. Если вы читаете там внимательно, мы Si vous видим lisez Иисус. attentivement, Знаете, вот состояние. vous voyez Но Он не l'état de подал Jésus-Christ. депрессии Mais войти. Jésus n'a pas donné la place à la dépression de rentrer en lui. Это не добрая весть, не C'est pas добрую une весть ему bonne сказали. nouvelle. Hein? Тот, который является твоим предшественником, тот, который тебе готовил путь, Celui qui t'a préparé le chemin. тот, нету человека на земле, кроме Бога, который знал бы о его помазании, ну, точно, кроме Марии, Иосифа и Иоанна Крестителя, который знал бы, кто такой Иисус. À part Dieu, il n'y a pas une personne comme Marie, Joseph et Jean-Baptiste qui connaissaient l'onction de Jésus-Christ. И тот человек, Et cette personne его обезглавили. a été И décapitée. тебе такую новость приводит. On t'apporte ce genre de nouvelles. Послушай, Écoute-moi. депрессия La dépression не смогла ne победить pouvait Христа. pas avoir la victoire sur Jésus-Christ. Трудности Les difficultés не смогли n'ont pas pu победить.
avoir la victoire. Поэтому, Voilà pourquoi. дорогая церковь, Bien-aimé, chère Église, когда мы имеем это понимание, et quand nous avons cette compréhension, когда мы имеем понимание всего этого, quand nous avons la то, что Иисус compréhension de tout прошел, ça, tout ce que tu passes, то, что Иисус прошел, ce que Jésus est и passé au через travers, что сейчас ты проходишь, et au travers de quoi tu ты passes понимаешь, что maintenant, есть предшественник, да? Есть предшественник. tu comprends qu'il y a quelqu'un qui est Кто-то, passé который avant прошел. toi. Il y a quelqu'un qui Есть est уже passé дорога par ça. Il y a протоптанная. déjà le chemin qui a été tracé. Есть уже следы на этой дороге, Il y a на снегу. déjà les marches qu'on Есть peut voir. следы на снегу, есть Et il y протоптанная a les дорога. marches qu'on peut Дорога voir выхода, sur. она протоптана. Il y a toujours Кем? la sortie Христом. qui est là, par Мне Jésus нужно Christ. идти за Ним. J'ai juste Он знает, dit- как вывести из любой ситуации. J'ai juste Я не besoin de знаю, как marcher вывести из par любой lui. ситуации, поверь мне. Et moi, je ne sais pas comment Я te не faire знаю. sortir Но я de знаю cette одного, который situation. Mais je знает. connais un qui connaît ça. Иисус Христос. Jésus-Christ. И моя цель, как пастор церкви, mon objectif comme le учить pasteur. тебя не обо мне. T'enseignes pas par Говорит тебе, rapport à moi. есть Иисус Христос, иди к Нему. Pour dire qu'il y a Jésus-Christ, va à lui. Иди ко Христу. Иди à Jésus. Обратись к Нему. Tu vas te retourner vers lui. И здесь написано здесь. Ici, il est écrit. Когда мы имеем это понимание, Et quand nous avons cette тогда compréhension, en ce мы moment, приступим. Тогда стих 16. le verset 16 Евреи 4:16. et Hébreux 4, 16, Да приступаем с дерзновением к престолу благодати. et que nous approchons avec assurance au trône de la grâce. Почему с дерзновением? Pourquoi avec assurance? Дерзновение здесь L'assurance ici, противопоставляется страх и сомнениям. c'est mis en opposition avec La peur. Et le fait que la personne Les n'est doutes. pas rassurée, des doutes. Поэтому с Voilà дерзновением, pourquoi, то есть, поэтому avec когда ты assurance, приходишь, когда есть какая-то ситуация, Quand tu viens contre une сложно, situation, il est трудно, difficile, il y a des difficultés, ты знаешь, что такое Иисус Христос. tu sais que Jésus-Christ, Ты знаешь, что твоя жизнь от Него зависит. tu sais que ta vie dépend de lui, Приступай с дерзновением. approche avec Почему assurance. дерзновение? Pourquoi avec Вот ключ assurance? здесь это дерзновение. La clé ici, c'est l'assurance. Дерзновение – это отсутствие страха. L'assurance, Это отсутствие c'est сомнений. l'absence de la crainte. et du Дерзновение doute. означает, L'assurance что ты veut dire- знаешь, что эта территория твоя территория. Tu sais que ce territoire, c'est ton В territoire. твоем доме ты ходишь с дерзновением. Dans ta maison, tu marches avec Ну, assurance. приходишь ко мне, ты Mais ходишь quand не tu с viens chez moi, дерзновением. tu ne marches pas avec Я прихожу к assurance. тебе, я хожу не с дерзновением. Quand je viens chez toi, je ne marche pas avec assurance. Я хожу свободно. Je marche en Но я не liberté. хожу, как если у себя дома. Je ne marche pas comme si Нет, je suis chez moi à la maison. Non. дерзновение означает, что ты у своего отца. L'assurance veut dire Ты que в tu es доме chez ton своего père. отца. Tu es dans la maison de Престол ton мира père. для тебя. Поэтому тебе не нужно специальный распорядок, специальные какие-то, шаги специальные. Не надо Parce que tu тебе n'as pas их. besoin d'un protocole spécial par rapport à ça. Приходи с дерзновением. Viens avec assurance, То есть без всякого сомнения, Sans без doute. страха, sans crainte, с уверенностью. avec assurance. Куда ты приходишь? Où est-ce que tu viens? Написано здесь. Il est К écrit престолу благодати. Au trône de la grâce. Чтобы получить милость и обрести благодать для благовременной помощи. Pour obtenir la miséricorde et de trouver grâce pour être secouru dans nos besoins. Итак, Et voilà. есть престол. Il y a un trône. Есть престол. Il y a un trône. Есть престол. Il y a le Когда trône. тебе трудно, Quand c'est difficile pour когда toi, тебе трудно, quand c'est difficile, знай, tu dois что savoir есть этот престол. qu'il y a ce trône. Есть престол. Il y a ce И trône. он постоянно свободен. Il est toujours libre. Он свободен. Il est libre. Доступ открыт. L'accès est ouvert. Иисус своей смертью открыл уже доступ. Jésus, par sa mort, a ouvert, a donné accès. Но тебе просто нужно Tu дерзновение. as juste besoin Слово de дерзновение l'assurance. важно, это ключ. L'assurance ici, c'est un mot, Потому что c'est la дьявол clé. пытается тебя убедить, Parce que le diable veut te convaincre что ты такой еще грешник. et que tu es encore un Что pécheur. такое натворил только вчера. Et tu as fait quelque Дьявол chose тебя hier. убеждает. Il te convainc Твои молитвы не такие que сильные. tes prières ne sont pas aussi fortes. Твои молитвы не такие, как у той сестры. Tes prières ne sont pas comme pour Твои cette sœur. молитвы не как у того брата. Tes prières ne sont pas Твой comme pour ce голос не frère. такой, нет. Ta voix n'est pas comme celle qui doit être. Ты не так молишься. Tu ne pries pas de la façon qu'il Ты faut. когда молишься открытыми глазами, надо закрыть глаза, Toi, tu надо pries на avec les колени yeux ouverts, наклониться. il faut fermer les А ты yeux, il faut молишься être à на genoux. колени. Нет, это молиться надо лежа, надо Toi, tu pries à синание, genoux. молитва синание. Il faut prier en s'allongeant par terre. Много разных вещей. Il y a différentes choses. Здесь Ici, ключ la clé, дерзновения. l'assurance. Поэтому мое слово к тебе сегодня. Voilà pourquoi ma parole vers Брат toi, мой, сестра моя, mon frère et ma soeur, имей дерзновение. est de l'assurance.
Amen. Amen. Ime djerznavenie входить престол Et de благодати. l'assurance de rentrer Ime sur le trône дерзновение. de la Почему? grâce. Pourquoi? Потому что куда ты входишь, Parce que là où tu rentres, там есть ответы. là-bas il y a la réponse. Там есть ответы. Là-bas il y a des réponses. Иисус ответ сегодня. Mais Jésus répond aujourd'hui. Это старый песни приход Божий мой. Tu dis, c'est Иисус ответ сегодня. un ancien Мир лишь chanson qui vient один, que времени его есть. Jésus va répondre Истина. aujourd'hui par son Вы nom. знаете эту песню тоже, Vous не? connaissez cette chanson? Боже мой, Le Seigneur Dieu. я боюсь, я какой-то динозавр тут. comme un dinosaure ici. Это христианский динозавр тут, я, наверное. Chrétien dinosaure de l'ancien temps. Вы не знаете эту песню? Vous ne connaissez pas cette chanson? Боже. Хорошо. Ладно. Итак, Et voilà, имей дерзновение. aide de l'assurance. Клавишник можно выйти. Имей дерзновение. Il est de l'assurance, de l'audace. Amen. Amen. C'est ça. Aie de l'audace. C'est ça. Aide de l'audace. Имей дерзновение. Aide de l'audace. Не бойся никого. N'aie peur de personne. Не бойся противников. N'aie pas peur de Не l'ennemi. бойся врагов. N'aie pas peur Не de бойся на l'ennemi. ситуацию. N'aie pas Не peur de смотри la на ситуацию. situation. Ne regarde pas la Посмотри на situation. Иисуса. Regarde à И вы Jésus-Christ. все знаете об этой истории, когда Петр Cette смотрел histoire. на Христа, он шел по воде. Quand Pierre regardait à Jésus-Christ, il a marché sur les Amen. eaux. Amen. Когда ты смотришь на Христа, Quand tu regardes à какая Jésus-Christ, бы ни была ситуация, Peu importe la ты situation, пройдешь по этой tu ситуации. vas passer au travers de Люди cette будут situation. говорить, Les gens vont кто parler. знает, тебе, не мне людей важно, тебе важен то, что сказал Христос. Ce qui est important pour toi, ce n'est pas ce que les gens disent, mais ce que Jésus-Christ a déclaré. А Христос сказал, Et Jésus a dit, следи за мной, marche après moi. следуй за мной, Marche après moi. следуй за мной. Marche après Поэтому, moi. Voilà когда pourquoi, мы с тобой quand идем toi за et moi, Христом, nous marchons après у нас Jésus-Christ, будет дерзновение, nous allons avoir у нас будет l'audace, откровение, nous allons avoir la у нас будет révélation, понимание, nous allons avoir la что compréhension. то, с чем я сражаюсь, Ce avec quoi je есть тот, combats, кто уже сражался, он c'est уже ce que победил. Jésus avait déjà Поэтому мне combattu. нужно. Почему иногда мы кому-то звоним? Voilà pourquoi nous appelons Пожалуйста, ты quelqu'un. уже заполнил эту анкету или нет? Tu as déjà rempli cette enquête ou pas? Можешь мне помочь, как ее заполнить, эту Est-ce que анкету? tu peux m'aider comment remplir l'enquête? Почему? Pourquoi? Ну, потому что Parce que он уже знает, то есть, если там есть какие-то подворки, если там какие-то вещи, он уже знает, поэтому он лучше поможет тебе сделать, чтобы меньше время, меньше затрат энергии и так далее. et la personne que tu appelles pour t'aider, il a déjà rempli cette enquête, il connaît là où il y a des pièges, tu l'appelles pour avoir de l'aide, pour gagner le temps, pour ne pas perdre ton temps. Поэтому, когда есть трудности, проблемы, Voilà pourquoi tu as des difficultés, des problèmes, беги к Иисусу tu Христу. dois courir à Jésus-Christ. Не трать свое время, Ne passe рассматривая pas ton temps à regarder. грех какой степени, Le выше, péché, c'est quel низкий, niveau? проба, какая Haut, проба у этого petit. греха. Посмотри на Иисуса. Regarde à Jésus-Christ. Посмотри на Иисуса. Regarde à Jésus-Christ. Посмотри на Иисуса. Regarde à Давайте Jésus-Christ. встанем. Mettons-nous debout. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя, Господь Alléluia, Иисус. Seigneur Jésus-Christ. Аллилуйя. Иисус, Ты ответ сегодня. Jésus, tu es la réponse aujourd'hui. Иисус, Ты ответ. Jésus, tu es la réponse. Ты ответ сегодня, Tu Господь. es la réponse aujourd'hui, Seigneur. Мы благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. О, Иисус. Oh Jésus. Ты нужен нам. Nous avons besoin de toi. Ты нужен нам, Nous Иисус. avons besoin de toi, Jésus-Christ. Аллилуйя. Alléluia. Господь Иисус, Seigneur Jésus-Christ, мы молимся Тебе, Господь, nous прямо te prions, сейчас. Seigneur. Мы обращаемся к Тебе. Nous nous retournons vers toi. Наши глаза подняты к Тебе, Господь Nos yeux sont Иисус. retournés et levés vers toi. Ты наша помощь. Tu es notre aide. Ты ответ на все наши нужды. Tu es la réponse à tous nos besoins. Ты ответ сегодня. Tu es la réponse aujourd'hui. Ты ответ, Tu Иисус. es la réponse, Jésus. Аллилуйя. Alléluia. To be praised, we give you glory. Alléluia, Iisus. Alléluia, Jésus-Christ. Oh,
Иисус, спасибо Тебе. Jésus, nous te remercions. Иисус, спасибо Тебе. Jésus, nous te remercions. Благодарим, мы воздаем Тебе славу. Nous te remercions, nous te rendons toute la gloire. Иисус. Jésus, Моя молитва, чтобы Дух Святой ma prière est que le Saint-Esprit открывал нам Твое Слово. nous révèle ta parole. Чтобы Дух Святой открывал нам Тебя. Que le Saint-Esprit nous Чтобы révèle. каждый из нас в Que chacun церкви, d'entre nous à l'église, он имел откровение о Тебе. il ait la révélation par rapport à toi. Он имел личное откровение, Qu'il ait личное une откровение о Тебе, révélation Господь personnelle Иисус. à toi, Jésus-Christ. О, Господь Иисус. Ô Seigneur Jésus-Christ. Дух Святой, наполняй нас. Esprit Saint, remplis-nous. Сделай Иисуса доступным для нас. Dis à Jésus soit Сделай Иисуса просто открытым для нас. Fais à ce que Jésus soit Потому что ouvert. Христос и есть ключ. Parce que Jésus-Christ est la Христос clé. и есть ответ. Jésus-Christ est la Христос и réponse. есть смысл жизни. Jésus est l'expression de la Христос и vie. есть наша победа. Jésus est notre Христос victoire. и есть наше наслаждение. Jésus-Christ est notre Христос и joie. есть наш мир. Il est notre paix. Христос и есть наш покой. Il est notre paix. Христос и есть воспалитель наших нужд. Et il est celui qui Господь, répond открой à nos нам besoins. Христа. Seigneur, Мы révèle хотим Jésus-Christ. видеть Nous Иисуса. voulons voir Мы Jésus-Christ. хотим видеть Иисуса. voulons voir Jésus-Christ. О, Дух Святой, мы Ô хотим Esprit видеть Saint, Иисуса. nous voulons voir Jésus. Мы хотим видеть Nous Иисуса. voulons voir Jésus. Реального Христа. Jésus-Christ. Господь, le réel. спасибо Тебе. Seigneur, nous te Что remercions. Духом Святым Ты укрепляешь par ton нас. Saint-Esprit, Укрепляешь tu nous свою fortifies. церковь. Tu fortifies Укрепляешь ton église. каждого брата, каждую Tu сестру. fortifies chaque frère, chaque Делаешь sœur. нас сильными и способными, Господь, Tu nous dis, tu nous fais проходить fort et любые испытания, capable de passer любые au travers de трудности, n'importe quelle потому что difficulté. мы знаем, parce que nous savions что с Тобою qu'avec toi, мы побеждаем. nous avons la С victoire. Тобою Avec мы toi, побеждаем. nous avons la О, victoire. аллилуйя! О, аллилуйя. Спасибо за дух радости. Merci pour l'esprit Спасибо de за joie. дух мира, который переполняет pour нас, l'esprit Господь. de paix qui nous Мир remplit. Твой, который этот мир не сможет осознать и понять. ta paix que ce monde ne connaît pas, ne Вопреки peut тому, что мы reconnaître. проходим, переживаем или же встречаем. En dépit de ce que nous traversons, nous Господь, мы passons, молимся, nous чтобы Твой rencontrons, мир, et nous demandons Он que ta paix, восторжествовал в наших que сердцах. ta paix soit dans nos cœurs. Да, Господь. Oui, Seigneur. Мир Иисуса Христа La paix de Jésus внутри нас. à l'intérieur. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Превозносим имя Твое. Nous élevons ton nom. Превозносим Тебя. Nous t'élevons. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аллилуйя. Alléluia.